Бон Джови, доступ повсюду. Рок-н-ролльная Одиссея. Шоу номер 3. Дублин, Ирландия. 1 ноября 1988 года. Я всем своим друзьям советовала посетить этот концерт. Когда они вернулись, они сказали, это потрясающе. Мы ничего подобного раньше не видели. После этого концерта я ничего не слышу. Я вышел из здания и спрашиваю сам себя, эй, где здесь юг? Хорошо, мимо пробегали какие-то ребята, они меня сориентировали. Потрясающий концерт. Посмотрите, что мне дали. В Бон Джови нам нравится все, даже их музыка. Сижу я на сцене и внезапно понимаю, что ничего не слышу. Ни ударных, ни голоса. Они отыграли фантастически, так же здорово, как в последний раз. Это я называю шоу на поле боя. Просто фантастика. Проверка. Слишком громко. Бас слишком выведен. Заглушает голос. Не все удается показать на концерте. Они пришли сюда и говорят, давай мы тебе покажем, как играть на гитаре. Да кто они такие? Боже мой, тебе надо было петь ниже. Я и так пел низко. Куда уж ниже. Надо было выключить усилитель. Я думал, у меня взорвется голова. В общем, он продолжал так играть. Это его работа. Инструмент был неправильно настроен. Я не хочу его слышать, я хочу его чувствовать. Ну что ж, приготовимся к энергетическому всплеску. Мы очень любим гастроли, мы любим выходить на сцену. И прошлый концерт не исключение. И сегодня мы опять выходим на сцену. Ведь мы за этим сюда приехали. Нам так и не удалось поспать этой ночью. Но мы сделаем все, чтобы показать себя. Причем каждый по-своему. Звучание не очень чистое. Продолжать настройку? Естественно. Самое главное, чтобы наши слушатели получили удовольствие. На прошлом концерте у нас не все получилось, но я думаю, что сегодня все будет лучше, потому что сегодня будет проходить запись нашего концертного альбома. Если это повторится опять, я просто возьму автомат и перестреляю вас всех. Шоу номер 9. Рим, Италия, 14 ноября 1988 года. Я всегда хотел играть рок-н-ролл. Наверное, этого хочет каждый ребенок. Все звезды на сцене. Потрясающее получилось шоу. Вспоминаю времена, когда в гримерке никого не было, только я. Всем известна история о Билли Джоэле, который не хотел учиться, а хотел играть рок-н-ролл. Так вот, в этом мы с ним очень похожи. Обязательно вставьте в фильм этот кадр, потому что я настоящая белая звезда. Ты звезда? Да ты на себя посмотри. Обращаюсь к тем, кто пропустил это шоу. Извините, ребята, увидимся в следующий раз. Но те, кто придет на концерт, слушайте, мы надерем вам задницу. До скорого свидания.
Это было потрясающе. Смотрите, ребята. Этого вы никогда не увидите. Это все, ребята. Итальянское ТВ-шоу. Ноябрь 88 года. Это концертное шоу Under Pressure превратило вас в настоящих звезд. Да, и дело здесь даже не в деньгах. Просто огромное удовольствие играть перед такой гигантской аудиторией, которая буквально ревет от восторга. Это меня очень возбуждает, потому что я очень люблю концерты еще со времен Битлз. Я старался не пропустить ни одного. Это настоящая жизнь. А что вы еще можете сказать? Это настоящая жизнь. Thank you. Thank you. Thank you. I met a cab driver in Rome. Я взял своего брата, своего отца, мы закрыли дом и приехали сюда. Этот обед был самым вкусным в нашей жизни. Vuoi venire a scopare con me? No! Ребята, приезжайте сюда, когда хотите, в любое время. Аэропорт Хельсинки, 29 ноября 1988 года. Москва. Пожалуйста, приготовьте паспорта. И снимите темные очки. Я должен свериться с фотографией. Никаких очков. Куда вы едете, ребята? Мы едем на гастроли. Смотрите, это American Express. Эта карточка всегда со мной. Московский аэропорт. Советские люди очень хотят познакомиться с вами. Мы надеемся сделать это в процессе. И мы надеемся, что наша музыка им понравится. Но они хотят увидеть вас на сцене. Мы полагаем, что мы сможем дать концерты в августе. Никогда не думал, что я проникну за железный занавес. Но я проник. Вот пока существует рок-музыка. Эта газета очень популярна в Москве, потому что она освещает рок-н-ролльное движение. Мы стараемся поддерживать отношения со многими самыми известными журналами
которые пишут о рок-музыке. And they have good connections with the most popular music magazines writing on rock. This is an example of the Это экземпляр газеты one of the с вашей issues with фотографией. some of your pictures. John, do you remember, Джон, what ты did you do помнишь, when you were о чем ты 16, or мечтал, what когда тебе were было you 16 dreaming лет? to do when you were 16? Do this, you know? Тем же самым. This is it. I mean, when I was a kid, I wanted to play in a rock band. Когда я был маленьким, я мечтал играть в рок-группе. Дамы и господа, мы находимся в Москве, а это моя любимая группа «Парк Горького». В высшей степени необъективный, настроенный только на критику, обозреватель журнала Rolling Stones. Блюз везде блюз. И в России, и в Америке, и в Нью-Джерси. Где угодно. Это интернациональное понятие. Я думаю, хотя сейчас и зима, никому не холодно. Я, например, чувствую тепло, тепло в душе. I left it home. I hear the jing jing jing. Together with you. Outside the snow is falling and friends are calling you. Come on, it's lovely weather for a sleigh ride together with you. Sleigh ride together with you. Sleigh ride together with you. Me and my date, Red. Я хочу еще курицы. Кому-то ты станешь очень хорошей женой. Понятия не имею, что они положили в этот суп. Что, вкусно? И Достаточно последний, вкусно. Джон, вопрос. Что бы вы хотели сейчас сказать советской молодежи? Вас смотрит 140 миллионов человек. And so what would you like? What kind of message can you leave for the Soviet youngsters? It's about 140 million people watching you now. I think that I want them to open their Я хочу, чтобы они eyes and открыли their нам ears свои and глаза, their hearts, уши yes, and и сердца. we want to do the same here in the Soviet Мы здесь Union будем and делать bring, то же, что и the везде. next generation of Мы хотим, чтобы следующие world поколения жили в мире. Здесь Здесь очень холодно. Скорее всего, мы будем выступать здесь в августе, на стадионе имени Ленина. За последние 5 лет мы объездили весь мир, но мы никогда и не предполагали, что посетим с концертами Москву. Мы очень ждем этого концерта. Мы беседуем в прямом эфире с Джоном Бон Джови. Джон, вы сказали, что вы очень довольны, потому что вам удалось посетить с концертами Москву. Да, 12 августа мы выступали на стадионе имени Ленина. Как вам удалось попасть в Советский Союз? Естественно, с разрешения советского правительства нам дали официальную санкцию. До нас там выступали и другие исполнители, например, Билли Джоэл.
Ну как вы получили это благословение? Почему именно Бон Джови? Возможно, потому что свои религиозные и политические пристрастия я оставляю дома. Я пою о вещах, понятным всем. Можно сказать, что моя религия — это хорошая музыка. Мы поем для детей будущего. Москва — фестиваль «Музыка во имя мира». Когда мы ехали в Советский Союз, мы полагали, что там все носят военную форму, украшенную медалями. Но когда мы приехали в страну, мы увидели, что здесь такие же люди, как и везде. Они задают такие же вопросы. Их интересует все, что происходит на свете. Вы понимаете, что я хочу сказать? Люди везде одинаковые. Скажите, какая связь между сексом и рок-н-роллом? Есть такая связь. Когда я был ребенком, я играл на скрипке. Сейчас я играю на бас-гитаре. Как видите, мои любовные пристрастия изменились. Когда-то я услышал песню, которая запала мне в душу. Я почти не помню текста, но я помню мелодию. Здесь должен быть какой-то другой аккорд. Попробуй вот так. Я помню, когда я был подростком, моя мать очень не одобряла мои музыкальные пристрастия. Видимо, она хотела, чтобы ты стал режиссером симфонического оркестра. Наверное, твоя мамочка тебя здорово порола. Мне нравится моя жизнь, мне нравится развлекать людей. Правда, они часто придают нам более высокий статус, чем мы заслуживаем. Они считают нас по меньшей мере членами королевской фамилии. Но это не так. Я просто человек, песни которого звучат по радио. Это моя жизнь, это мой стиль. А в остальном я такой же, как и остальные. Я встаю каждое утро, принимаю душ, бреюсь, если хочу. Просто мы хорошо разбираемся в рок-н-ролле. Это нас отличает от остальных. Когда я был моложе, я думал, что рок-н-ролл только мой, как мои штаны. Ты меня понимаешь? Он символизировал мою молодость, разделение моего поколения и взрослого мира. Одно поколение отличается от другого, у каждого свои символы. Мой отец рассказывал мне, что он назвал меня Ричи, потому что свой первый автомобиль он купил в магазине Рикс. То есть тебя назвали в честь подержанного автомобиля. Слушайте, наш новый альбом неплохо распродается. Точнее, в списке продаж он занял первое место.
Рио-де-Жанейро, январь 90-го года. Если часто ходить по такой лестнице, всегда будешь в хорошей форме. Мы это делаем каждое утро. Значит, ты скоро станешь рок-н-ролльной звездой. Okay now. Thank you. This is great. Это здорово. Jesus, Иисус, if you look up, ladies and gentlemen, посмотрите Jesus is gonna вверх. go for a full gainer. Difficulty Иисус factor собирается 17. обнять весь мир. Коэффициент трудности этого задания 7,6. Русские думали, что у него не получится. Посмотрите, вон там мой дом, в Нью-Джерси. Smell it. Я его не вижу, но я его чую. Дамы и господа, это доисторический футбол. Вот почему все американцы каждое воскресенье, включая это, проводят перед You gotta телевизором. climb thousands of Стоило miles to see залезть на this эту гору, antenna. чтобы You think увидеть you эту could get this at антенну. Radio Вы Shack? думаете, ее No. можно купить в магазине Rio Radio de Shack? Janeiro. Вряд ли. And now we have what we call А теперь начнется Sunday то, что мы называем football. воскресным God bless футболом. Господь благослови Америку. Футбольный матч между членами рок-группы и командой технического обеспечения. А вот и я. Сейчас где-то 10:30 утра. Ребята очень расстроены, потому что проверка звука прошла неудачно. У всех похмелье после вчерашнего. Взятки и деньги не помогают. Сегодня утром Дэйв заедал алкозельцер сэндвичем с сыром. Алекс выведен из строя по меньшей мере недель на 6. Проверка звука. Милли Ванили хреновая группа, потому что они ничего не понимают в рок-н-ролле. Петь они тоже не умеют, потому что у них нет голоса. А если они даже что-то и споют, то подыграть себе все равно не сумеют. А мы сможем. Just won't die. Just a boy, not a man. Sent to war, he land. This evil fighting for freedom, gonna be like a high in hell. Yes, I am. Sometimes I wish it was that way. Sometimes I wanna get away. Censor this out. How's it censored? How's it scared? Everyone went on out. Okay, how they go? Рок в Рио, 27 января 90-го года.
Концерт в Токио, 31 декабря 1988 года. Дамы и господа, мистер Джон Бон Джови. Только мы подумали, что мы в безопасности. Япония стала второй страной после Америки, где наш новый альбом стал платиновым. За 6 месяцев мы продали рекордное количество экземпляров этой пластинки. Мы здесь все друзья, поэтому ребята и устроили эту клоунаду. Настоящий ковбой всегда стреляет с бедра. Нам очень нравится проводить время вместе. У каждого есть возможность выступить комиком. Теперь давайте с девушками. Мы просто рок-н-ролльная группа. Нам нравится то, что мы делаем. Мы выступаем в реальном мире. И мы не стараемся показаться лучше, чем мы есть на самом деле. Нам нравится, когда людям с нами весело. Поэтому мы иногда наряжаемся как клоуны. В каком-то смысле мы клубная группа, поэтому любую сцену рассматриваем как сцену большого бара. Я думаю, что большое значение в нашем бизнесе отводится цирковым трюкам, аттракционам. Я думаю, что для людей в нашем шоу должно присутствовать волшебство, хотя для нас это обычная работа. Но хорошая работа. Чем больше мы играем, тем лучше сыгрывается наша группа. Тем больше песен мы пишем. И главное, наши альбомы становятся лучше. Уже когда я был подростком, я знал, что если я буду играть рок-н-ролл, я заработаю $1 миллион. И я заработал. Удивительная страна Америка, если в ней богатеют такие люди, как Алек. Алек — воплощение американской мечты. Это называется «из грязи в князи». Каждый из нас — воплощение американской мечты. Ребята, за время вашего существования вы выпустили 3 золотых диска. А какой был первым? Первый? Да. К сожалению, мы не принесли его с собой. Но мы отдали его массе.
Я думаю, мы достигли зрелости как рок-группа и достигли зрелости как сочинители песен. Завтра снова встречаемся в баре, потому что я собираюсь пить весь путь до Осаки. Это будет моя дань Элвису. Tried so hard to be what you hoped that I would be. I gave you what you wanted. God couldn't give you what you need. You wanted more from me than I could ever be. You wanted heart and soul, but you didn't know, baby. While there's the wind that blows through my heart tonight and tears us apart. Вы знаете, когда мы выступали с концертами в Лондоне, к нам за кулисы часто приходили различные артисты и рок-группы. Но мы никого не пускали просто так, они должны были заработать это право. Обычно мы давали им текстовки наших песен, и они должны были сыграть их. Ну что, все поняли? С чего начнем? Си. Ты играешь на басу? Нет, на ударных. Так ты тоже играешь на басу? Да нет же, на ударных. Джим, раздаем текстовку, сейчас будем петь. Раз, два, три, четыре, пять. Давайте, ребята, на выход. Пора. Давайте, ребята, все за мной. Когда я проснулся сегодня утром, я сказал себе, сегодня мой день. Я сегодня тоже в ударе. Концерт всех звезд в Уэмбли. Здорово спели. Я почти охрип. Долгие годы я мечтал об этом концерте, и надо же такому случиться. Поэтому я пошел играть на пианино. Для меня было огромным удовольствием играть с этим человеком. Аналогично. Я очень счастлив. Мне очень понравилось играть на пианино. Мы должны почаще меняться инструментами. Отличный концерт.
Музыкальный магазин. Пикадилли, Лондон. Давно не видел такого разнообразия. Мы готовы. Мы пришли в этот магазин фирмы Polygram, потому что 5 лет назад, когда мы начинали, именно Polygram нам посоветовал записывать наши пластинки. Дамы и господа, разрешите вам представить Бон Джови. Меня зовут Санни. Смотрите, что я умею. Такую бородку носят японцы. Если тебе пририсовать усы, вообще будешь вылитым японцем. Я люблю Джона Бон Джови. Бон Джови отличная группа. Они играют просто блестяще. Великолепно. Фантастическая группа. Смотрите, что они мне дали. Я никогда даже не думала, что мне удастся встретиться с ними. Я их горячая поклонница с 83-го года. С того времени, когда они только начали играть. Итак, мы вместе с группой Бон Джови находимся на Пикадилли в Tower Records. Здесь полно полиции, чтобы сдерживать толпу. Сами Бон Джови сейчас находятся на балконе. Надеюсь, они не будут здесь играть, иначе арестуют и меня, и всю группу. Ну что ж, придется играть. Вы меня слышите? Полиция, чем могу помочь? Вы менеджер группы? Нет, но я постараюсь его найти. Спасибо. MCGH. Пожалуйста, выключите камеру. Берлин, 89-й год. Пожалуйста, налей мне еще пиво. Берлин очень красивый город. Далай-Ламе и мне здесь очень нравится. Нас здесь посетило мировое сознание. Мы направляемся в Вестпол. Сейчас мы подъезжаем к контрольно-пропускному пункту. Еще одна остановка в ледовом туре Бон Джови. Для нас это вторая зима. И в пути мы уже 8 лет. Мне было 20 лет, когда я оставил дом. А мне 21. Я был очень хорошим человеком, и мне все вокруг очень нравилось. Это было много лет назад, и посмотрите, в кого я превратился сейчас. У Грэма сегодня день рождения. Поздравляю, Грэм. Спасибо, Джон. С днем рождения.
Что там на той стороне? Бетонный забор? Да, и колючая проволока. Смотрите, он смотрит на меня в бинокль. Наверное, он думает, что я испугаюсь и убегу. Идиот. Лучше переезжай к нам в Америку, в Нью-Джерси. К сожалению, эта экскурсия у нас проходит в очень быстром темпе, потому что у нас через час самолет. Музыкальный магазин в Берлине. Мы раньше думали, что здесь продается только классическая музыка, опера и все такое. Но мы здесь обнаружили даже сингл Элвиса Пресли. Вот это то, что надо. Элвис — это круто даже в Берлине. Жалко, здесь нет наших пластинок, они бы стали хитами. Мне очень жаль людей, которые дожили до 86-го года, не имея никакого представления о роке. Сколько стоит этот камешек? А сколько за целый мешок? Эй, иди сюда. 50 марок? Да. В Берлине мне очень понравилось, потому что у меня всегда было такое чувство, что я делаю что-то незаконное. Мы рисовали на берлинской стене, откалывали от нее кусочки и постоянно оглядывались по сторонам в ожидании полиции или солдат. Это было здорово. Давно я так напряженно не трудился. Поставь дату. Декабрь 90-го. Концертный зал Hammersmith Odeon. Концерт «Музыкальная терапия». Played Hammersmith Odeon in December. It was after Christmas. Hammersmith Odeon мы давали концерт в декабре, сразу после Рождества. Люди пришли посмотреть на то, что они раньше не видели. Я думаю, это хороший способ отметить праздник вдали от дома. Лучше бы нам плыть морем. Я боюсь самолета. Я все время жду, что он вот-вот упадет. В этих случаях я спасаюсь тем, что пишу песни. Кстати, где у нас чистая бумага? Когда Джонни писал новые песни, он не выглядел абсолютно счастливым, но у него был талант, и все про это знали. Его песни делали людей счастливыми. Конечно, Джон прекрасно отдавал себе отчет в том, что его музыка — это бизнес. И все-таки музыка для него прежде всего. Пока мне все это не очень нравится. Ну ладно, может, потом придумаю что-нибудь получше. Сегодня нас будут слушать 250 тысяч человек. Ничего особенного, я могу сыграть и для 2 миллионов людей. Лишь бы отделаться от 6 человек из нашей охраны. Мы наблюдаем за тобой.
Да, но те-то будут тебя слушать, это самое страшное. Самое страшное это то, что я сам себя слышу. Сегодня будет весело. Я помню, когда я познакомился с Джимми Пейджем, я относился к нему как к своему учителю. Конечно, я хорошо знал его творчество. Он великий гитарист. Я это окончательно понял, когда поиграл с ним. Джимми Пейдж, сукин сын. Надеюсь, что все будет в порядке. Я очень нервничал. Я и сейчас нервничаю. Я нервничаю. Сами видите. Мы готовы, можно идти. Следующие 3 часа мы будем играть все наши песни. У нас есть для вас много сюрпризов. Я никогда в жизни так не волновался перед концертом. Песню, которую я вам сейчас спою, была написана группой Bad Company. Мы ею начинаем каждый наш концерт. Это наша визитная карточка. He bought himself a guitar, he used to play it every night. But now he's in a rock and roll outfit, and everything's alright. Don't you know? Don't you know that you are a shooting star? Don't you know? Oh yeah. Don't you know all the world's gonna love you just as long as you are. Johnny died one night, died in his bed. A bottle of whiskey, sleeping tablets in his hand. Johnny's life passed him by a warm summer day. Warm summer day! Well, you listen to the wind, well, you can still hear it play. Don't you know? Oh, yeah. Don't you know that you are a shooting star? Don't you know? Say it one more time again. Начнем. Начнем. Я проснулся сегодня утром, и я сказал себе, какой чудесный день для рок-н-ролла.
Jimmy Page. Good. Oh, fuck me, man. That was just fucking ridiculous. How fucking long is Ну и this какой у thing? нас график на завтра? Ну, сначала 4-часовая репетиция, потом 3-часовой концерт. 2 часа первое отделение и где-то 55 минут второе. Я больше не волнуюсь. That was fucking great, man. Now what are you gonna do? Now we need an exorcist. Rough night. Нелегкая у нас работа. Сидней, Австралия, ноябрь 88 года. Вид чудесный, но я себе всю задницу отсидел. Мы Бон Джови, мы путешествуем везде, но не живем нигде. Australia was a gratifying В Австралии нам experience because очень it's, понравилось. we came at a point in the tour. Встретили нас I think просто when, потрясающе. Everybody needed as a band Мы не to только come очень together, удачно and we just kinda отыграли, just went there to но и have a хорошо good time отдохнули. as people. Ты отлично выглядишь. Ты знаешь про это? И я помню, как мы зашли в церковь, а когда вернулись на площадь, нас уже ждали 6 тысяч человек. Они нас встретили криками: «Смотрите, кто к нам приехал!» А сколько вообще концертов у вас за плечами? Ну, если учитывать концерты, которые мы давали на площадях, типа этого, то, наверное, штук 200. Я думаю, ребята, вы уже можете идти домой. Мелбурн, Австралия. Пресса как с цепи сорвалась, а мы просто хотели превратиться в тех самых ребят из Нью-Джерси, которыми мы были, когда начинали. Вообще мне приятно вспоминать те дни. Правда, тогда у меня были проблемы с алкоголем. Вы сейчас пьете? Конечно, нет. Как я уже говорил, у меня за плечами 200 концертов. Я бы не выжил, если бы я пил. Я даже начал терять голос. Еле говорил. Теперь другое дело. Мы хотели выпустить пар на этом концерте, и я думаю, нам это удалось. Дамы и господа, мы с вами движемся в одном направлении. Это что, автобус с заложниками? Вы не можете с нами говорить, так хоть помашите нам. Что мне нравится в наших путешествиях, так это автобусы. Я люблю автобусы. В автобусе можно полноценно отдохнуть. All the things I
Топека, концерт номер 151. Мемфис, концерт номер 7. Мюнхен, концерт номер 30. Лиссабон, концерт номер 200. Сидней, концерт номер 193. Буэнос-Айрес, концерт номер 230. Рио-де-Жанейро, концерт номер 229. Детройт, концерт номер 70. Токио, концерт номер 37. Сантьяго, концерт номер 231. Гонолулу, концерт номер 39. Анкоридж, концерт номер 106. Гамбург, концерт номер 208. Ист-Резерфорд, концерт номер 117. Милан, концерт номер 11. Филадельфия, концерт номер 65. Бирмингем, концерт номер 220. Глазго, концерт номер 18. Портленд, концерт номер 103. Литл Рок, концерт номер 175. Мелбурн, концерт номер 196. Осло, концерт номер 14. Сент-Луис, концерт номер 81. Даллас, концерт номер 40. Сан-Диего, концерт номер 90. Франкфурт, концерт номер 4. В воздухе. Чикаго, концерт номер 72. Лас-Вегас, концерт номер 92. Я счастлив, скоро это случится. Вы понимаете, о чем я говорю? Скоро это случится. Слушай, сыграй все, что угодно, только не эту песню. Спасибо. 5 лет, одна и та же песня. Приходите сегодня вечером. Возвращение домой. Это была мечта, но сейчас мечта кончилась. Все уже не имеет никакого значения. Я думаю, наш дорожный менеджер может быть счастлив. Вот и все. Сегодня вечером нас будет слушать 80 тысяч человек. Это потрясающе. 600 человек приехало со всего мира, чтобы послушать, как мы настраиваемся. Чтобы присутствовать при настройке звука, мы приехали аж из Флориды. Танцы начинаются. Я не боюсь призраков. Я сам могу летать, когда нахожусь там, в 8 футах над землей. У меня недавно за ухом вскочил нарыв. Пришлось заклеить его пластырем. Мы построили настил по всему периметру стадиона. Это потрясающе. Раньше этого никто не делал. Это сделали мы. Нам никогда не приходилось играть на таких больших стадионах. Наверняка придется делать очень громкий звук. Мы даже не знаем, какой будет реакция публики. Но наверняка произойдет что-то особенное. Я помню, когда первый раз вышел на сцену, я играл перед организацией католической молодежи. Всего присутствовало 125 человек. А в этот раз мы будем играть перед 80 тысячами слушателей. У каждого в жизни есть свои этапы. А вообще очень рад, что мы едем домой, в Нью-Джерси. 74-й день рождения Леса Пола. Помнишь, что ты мне говорил по поводу татуировки? Ты мне говорил, если ты сделаешь себе татуировку, я ее срежу. Ты это помнишь? Да, помню.
Но сейчас жизнь изменилась. Я стал старше, купил себе новую машину, да? Check this out. Я не могу говорить, я даже всплакнул раза 4. Это потрясающее впечатление, когда выходишь на сцену и видишь перед собой людское море. Все эти огни. Это фантастический концерт. Посмотрите, сколько воды в моей второй паре обуви. Посмотрите. А ведь я отработал в них только 3 песни. Я сделал все, что мог. Но я не смог воспринять все шоу целиком. Мне обычно это удается на сцене. Многое просто пронеслось мимо, потому что я концентрировался на песне. Великолепное шоу и великолепная аудитория. И ребята отыграли великолепно. Да, и ребята отыграли великолепно. Это было здорово. На концерте присутствовали подростки из 48 штатов, из 8 стран, со всего мира. Они приехали послушать Бон Джови. Увидимся завтра. Я позвоню вам. Спасибо. Ну все, я ухожу с больших сцен, со всех этих стадионов. Теперь я буду выступать только в клубах и буду называться преподобный Мухаммед Али. Лондон. Лос-Анджелес, Калифорния.
Великолепный вечер. Аудитория была даже лучше, чем обычно. Как ни странно, гитары звучали нормально. Да и группа выступила неплохо. Эта сука испортила мне прическу. Гвадалахара, Мексика. Последний концерт. Este viernes se abre al público y en el Centro Cultural Arte Contemporáneo de la Ciudad de México la exposición Obras Maestras de la Pintura China. Что он говорит? Он говорит, секретарь Федерации говорит, что вы не сможете дать концерт, пока не договоритесь с администрацией университета. Кто вы такие? Мы работаем с этой группой. Все наше оборудование там, внутри. Студенты останутся на территории, ничего не произойдет, никакого насилия не будет. Они говорят, что никакого концерта не будет, пока они не получат то, что им причитается, и не разберутся, куда уходят деньги, которые они зарабатывают. Это внутреннее противоречие между принципами нашего университета и бизнесом. Федерация студентов Гвадалахары хочет знать, на что потрачены деньги. Мы заканчиваем все работы, Стив уезжает отсюда, а мы будем сидеть и ждать, пока проблема не разрешится. Студенты, которые купили билеты, собираются вместе, они очень рассержены. До 2 часов дня надо принять окончательное решение, будем мы играть сегодня вечером или нет. Да, сегодня у нас последний концерт турне, и мы очень хотели бы отыграть его здесь. Нет никакой возможности увезти отсюда все наше оборудование за один день. Если уж мы здесь, мы хотели бы отыграть. Последнее слово за политиками. Я хочу встретиться с этим Хуаном Карлосом и с представителями Федерации в своем отеле. Иначе мы уезжаем домой. У нас за плечами 240 шоу, а мы заканчиваем наше турне в такой роскошной обстановке, сидя в моей новой машине. Но если мы не сможем закончить гастроли, как подобает нормальной группе, нам ничего не остается, как только бегать вокруг этой машины, бросаясь друг другу пустыми банками из-под пива. Хоть повеселимся. Я очень рассержен. В 10 милях от Биг Бена. Получено разрешение на 2 концерта завтра. Первый начинается в 11:40 утра. В 11:40? Да. Отлично. Черт, надо начинать пить. В моем теле сидит великий Марио Ланца. Послушайте, меня уже достаточно видели. Мои девушки, моя мама, я сам себя достаточно видел. Уходи. Многие люди хотят стать барменами, а я уже стал им. Как у большинства групп, в моей ударной установке подключены усилители. Но звучание моего ударника получается, так скажем, более экзотическим, чем у всех. Меня даже приглашали на консультации. Секрет заключается в том, что я помещаю микрофоны в самой установке, например, между басовым и ритм-барабанами. Поэтому и получается такой звук. Я шокирован этими мексиканскими приключениями. Вообще, когда выходишь на сцену, надо одевать шлем и щитки. 2 концерта за один день.
Никакой справедливости в этой Мексике. Хочешь отправиться в это магическое путешествие? Хочу, если я буду за рулем. Через 1,5 часа отправляемся. Вот, посмотрите, что я купил в местном магазинчике, когда отправился на поиски пищи. Теперь буду ходить только в этом. Что вы думаете? Мне нечего сказать. Концерт номер 231 в Маттини. И как только мне удалось спасти свою задницу. Честно говоря, я удивлен. Посмотрите, на кого мы похожи. Смотрите, как я буду выглядеть в старости. У меня будет задница Элвиса, и я буду ходить как Майкл Джексон. Кажется, я могу избавиться от всего этого барахла, потому что еще одно турне закончено. Это мне больше не понадобится.
Такие майки носила наша команда техобеспечения. Говорят, что они помогают при похмелье. Как последний день в школе. Конечно, они все время орут, и от них плохо пахнет, но мы их любим. О Марии, королева лесбиянок и вампиров. Врежем как следует. Концерт номер 232. Вечерний. Вам привет от королевы лесбиянок и вампиров. Сегодня наш последний концерт. Мы посетили 20 стран. На наших концертах побывало 3 миллиона людей. И после всего этого моря пива и бессонных ночей я говорю вам: до свидания. Это путешествие было очень долгим и нелегким, но самые трудные 2 дня мы провели здесь, в Мексике. За это время мы выпили больше пива, чем за все гастроли. Да, наше путешествие было очень долгим, но мы не хотим прощаться с вами. Мы говорим вам доброй ночи. И еще мы говорим вам спасибо. Это не имеет никакого значения, в какой стране вы живете, в Америке или в Мексике, потому что ко всем своим слушателям мы относимся одинаково. И этот последний концерт мы посвящаем людям, которые строили для нас сцену, потом разбирали ее, которые настраивали наши инструменты, которые сделали эти гастроли возможными. Мы поем для величайшей команды техников во всем мире, для наших братьев и сестер. Got each other, that's all.
7 more days, she'll be coming, and I was waiting at the station for her to arrive. 7 more days, all I got to do is survive. I'll be good. I'll be good.